Как сердце трепетно стучит, и чувств не передать словами. Такого может и не быть, но чудо, волшебство бывает так хорошо, легко и безмятежно. Парит от радости душа, вокруг зима, а в сердце лето, и прочь уходят холода. И ты мечтой моею стала, ты солнце, звезды, небеса, ты радость, счастье, совершенство, и мне другая не нужна. Я обниму тебя собою, и каждой клеткою любя, открою мир своей душою.